Вот сижу я сейчас в машине. Пробег 32 тысячи, 60 км. И только что у нас был звук прям. Вот. Ну что это? Звук сверчка, который издает моторчик печки отопительной. Это уже просто вообще раздражает очень сильно. Я чё, в шоке просто. Сидишь, ждешь в машине, да, вот температура на улице, да, 7 градусов, печка включена на авто. Температура двигателя в рабочем режиме. Дата 13 января 24 год, город Астана. Ну, это звук прям такой назящий. Вот опять. Вот. Пожалуйста. Сводит вот и сюда. Стоит в обычном режиме авто. Да. Вот мы одиночку поставим. На низких частотах сейчас звук присутствует. Ну, как ухо режет на низкие частоты. Вот так вот работает Kia Cerato. Печка. Что могу сказать? Официальный дилер Allure Auto говорит, что данное видео и данные симптомы не являются дефектом и не подлежат гарантийному случаю. Ну как, вот, вы что скажете, да? Люди, которые сейчас смотрят данное видео. Машина 2021 года на гарантии у официального дилера. Был вот в Allure Auto. Они сказали, что печка должна сломаться, моторчик, когда перестанет работать, только тогда устранят, заменят. А вот этот шум назящий на низких частотах, звук сверчка, как я его назвал, они говорят, это как бы, что завод-производитель просто откажет в замене или в обслуживании, в исправлении, скажем так, данного дефекта моторчика. Кто сталкивался с этим, подскажите, добились ли вы у официального дилера замены моторчика, либо ремонта моторчика? Напишите в комментариях, пожалуйста.